Rupam tasya gajamuri purim machurim goshwari radha kundam girvayam ahurarika marvasam rakto yasim patita kripaya shri gurum tam nato gurave gaurachandaya radhikaye tadaye krishnaya krishna bhaktaye tad bhaktaye namo He mama divyascha visundarai Tasmai maha premana sapradai Chaitanya chandraya namo Chaitanya chandraya namo Chaitanya chandraya namo Bhaktari Kandasika Svaha Smuri Manara Radhikarasikam Mama Kripa Nithe Supriyacharana Kim Kurim Kuru Tvairasmi Najivami Tvaya Vina Jivikyaya Devitam Vindayama Posto, I offer my sustained Dandavati Puspanjali, my heart like flowers thousands of times, at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmadeya Parmaraja Tamaguru Pada Padma, Nitilila Pravishta Om Vishnupada, Ashtotara Satasi, Rupanuga Acharyoya, Sila Bhakti Vedanta, Прежде всего я предлагаю свою шаштану Дандавату Панджали, свое сердце, подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз лотосных стоп моего духовного учителя, нити лилы правишты Ом Вишнупада, Штута Рашата Шри, Рупа Нугачари Вари, Шилы Бхакти Веданты Нарайана Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev to Srila Prabhupada, and to all of us, Sri Rupanuga Gaudiya Guru Prabhupada. Затем я предлагаю свой дандават пранамы тысячи раз у лотосных стоп моего парам Гуру Дева, Шилы Прабхупады и всей лучезарной Шри Рупануги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all the assembled Vaishnavas and Vaishnavas. В заключение, я предлагаю свои поклоны всем Вайшнавам и Вайшнаве. Шри Гурудев Ки!
So by the causes mercy of Sri Guru and Gauranga. Yesterday we began the part one of the explanation of a verse which is like a bhuta shuddhi, that means a cleansing, a refreshing of one's existence to be remembered before chanting the holy names. По беспричине милости Шри Гуру Гранги вчера мы приступили к обсуждению первой части класса, посвященного обсуждению стиху, который является будшуди, то есть предназначен для очищения сознания ума перед тем, как преданный приступает к повторению джапы. So this is your first aid. Это является первой помощью, то есть скорой помощью. Those who are struggling and suffering and experiencing difficulty in chanting. Для тех, кто сталкивается с трудностями, проблемами в процессе повторения джапы. By remembering these points, one will make an adjustment so that one can proceed smoothly. Вот этот стих является напоминанием, поддержкой для преданного, чтобы помочь ему преодолеть различные препятствия, с которыми он сталкивается в процессе повторения святых имен. So yesterday we discussed 15 obstacles that we face, impediments that make our experience of chanting very difficult. Вчера мы услышали о 15 препятствиях, с которыми мы сталкиваемся, которые необходимо преодолеть для того, чтобы перестать повторять нам апарадхи. And we began to discuss how in this verse each of these difficulties is addressed one by one. Мы стали слушать объяснение самого стиха и то, как он отражает в себе вот эти советы по тому, как преодолеть эти 15 препятствий. So there are 10 phrases in this verse. Стих состоит из 10 составляющих, 10 фраз. Amongst them, they combinedly address these 15 difficulties. И вместе, в совокупности эти 10 составляющих как раз помогают нам бороться с этими 15 препятствиями к повторению святых имен. So the first one, шакши. Первая составляющая этого стиха – шакши. To not be the lost and absorbed in one's material identity. Шакши напоминает нам о том, что нужно перестать теряться в своей материальной идентификации. To not be confined in the mental platform. Перестать жить на ментальной платформе. And preoccupied with the worries related to this world. И позабыть о материальных проблемах различных. To overcome the absence of introspection. Помогает нам преодолеть неспособность к созерцанию. And the concept of being the doer. И преодолеть нам нашу склонность к думанию того, что мы действующее лицо. I am chanting. Что мы думаем, это я воспеваю. I am remembering. Я помню. I am producing this mantra by my own tongue. Я произношу эту мантру своим языком. This is all nama-parat. Это все является проявлениями нама-парата. In bhajan you are not karta. Нам Прабху из карта. В баджане никто из вас карта не является действующим. Святое имя нам Прабху, он карта. The holy name will appear. Святое имя явится. And uplift us through the stages of devotion. Он проявится и поможет нам возвыситься, пройти все этапы духовного развития. Not that you have to mentally imagine going through the stages. Себе не надо воображать, представлять о том, как вы продвигаетесь через этапы духовного развития. А пракрита васту нани пракрита гауча верипурнете кохинеранта. All the Vedas and Puranas continuously say that the apakrita vastu, the transcendental paraphernalia, never makes its appearance within the prakrita vastu, within the material, the confines of a material energy, such as your material mind. Веды и Пураны непрестанно объясняют, что апракрита васту, ничто трансцендентное никогда не проявится в практике среде, в среде загрязненного материального ума. If you are trying to reproduce the transcendental plane in your mind, then you are like a Ravan. Если вы в уме пытаетесь воссоздать духовный план бытия, вы подобны Раване, демону. Once Sri Chaitanya Mahaprabhu, he met one devotee of Lord Ram. Однажды Господь Шри Чайтанья Махапрабху повстречал преданного Господа Рамачандры. And Mahaprabhu was staying with him. Mahaprabhu погостил у него. In the morning, he told Mahaprabhu, "I have to go out and collect some roots and fruits for Sita Devi."
Утром преданный повестил Махапрабху, что ему нужно отлучиться, он должен пойти собрать корешки и фрукты для Ситы Деви. And Mahaprabhu could understand that he was so absorbed in the pastimes of Sita and Ram. He was thinking, I am staying in the forest with them and doing some seva for Sita Devi. Mahaprabhu тут же понял, что этот преданный настолько был погружен в свой баджан на лилы Господа Рамачандры и Ситы Деви, что он чувствовал, что он живет с Рамачандрой и Ситой в лесу, и нужно пойти собрать что-то для них на завтрак. Sri Chaitanya Mahaprabhu very much approved of his mood of loving service. Читание Махапрабху очень понравилось его настроение преданности и любви. But then after some time, через некоторое время, Chaitanya Mahaprabhu saw that he was crying bitterly. Махапрабху увидел, что этот преданный горько рыдает. Sri Chaitanya Mahaprabhu said, "What's wrong?" Махапрабху спросил его, что случилось. He said, "Oh, someone has kidnapped Sita." Преданный, плача, ответил, кто-то похитил Ситу. Ravan has taken her to Lanka. Говорят, что Раван забрал ее на Ланку. Alas, alas. Это ужасно. So then later Chaitanya Mahaprabhu told him. Позже Чайтанья Махапрабху сказал этому преданному. Ravan cannot steal Sita. Равана Ситу похитить не может. Because Ravan is a demon. Потому что Раван, он демон. His consciousness is in the material plane. У него демоническое сознание и материальный ум. And Sita Devi is the Swarup Shakti, the internal transcendental potency of Lord Ram. А Сита Деви это Сварупа Шакти, внутренняя духовная энергия Господа. So Mahaprabhu said this verse: Apakrita Vastu Nahi Vakrita Gochar. The material energy can never capture anything of the spiritual energy. И поэтому вот в этом контексте Махапрабху произнес эти слова: Пракрита Васту Нахи Пракрита Гочар, что ничто, что Апракрита трансцендентно невозможно постигнуть. So to protect Sita, Lakshman had made a ring of fire around the ashram. Чтобы защитить Ситу перед тем, как отправиться за Рамой, Лакшман окружил ее кольцом огненным таким. And when Sita Devi stepped across that line, actually the original Sita went to Agni Dev, the fire god, and Maya Sita crossed the line, and so Ravan stole Maya. И когда Раван хитростью заманил Ситу переступить через этот огненный круг, то истинная Сита, она ушла к Агнидеву, а Майя, то есть тень Ситы Деви, она переступила и оказалась в плену у Раваны. Sita Devi is the goddess of fortune. Sita Devi – это богиня удачи. If actually he had taken Sita Devi, he should have become very successful. But what happened? His whole city was destroyed, all of his family were killed, and he was also killed. This is not the sign that the goddess of fortune is living with you. Можно судить о всем по плодам, потому что если действительно он обрел богиню удачи Ситу, которой она является, то у него все бы было замечательно в жизни, но у него сгорело царство, и сам он погиб. Поэтому о какой удаче тут может идти речь? And if one will criticize, how can one say that Sita Devi is chaste? Hmm? Because, okay, we admit that she wasn't staying with Ravan, but she went to stay with Agni Dev. И кто-то, если будет возмущаться по поводу того, задавать вопросы по поводу целомудрия, праведности Ситы, сказать, ну ладно, может она не была с Раваном, там, в Ашокбатике, но все-таки она оказалась у Агни Дева. Это тоже нехорошо. Then we say, no, this is the niyam, this is the rule, the regulation. А мы скажем, нет, на самом деле это предписание, ниям. That every chaste lady on her wedding day, before being offered to the husband, is offered to Agni Dev, the fire. Потому что каждая праведная девушка в день свадьбы, перед тем, как она будет предложена мужу, ее предлагают сначала Агни Деву, огню. So Sita Devi is completely chaste and completely pure. Поэтому репутация Sita Devi она безупречна. So Aprakrita Vastu Nahi Prakrita Gochar. The transcendental things, they never come within the purview of material energy. Aprakrita Vastu Nahi Prakrita Gochar, то есть трансцендентное никогда не попадает в юрисдикцию мирского, материального. So, first of all, become situated in Shakshitva. Поэтому нам необходимо вначале оказаться в этом состоянии наблюдателя, свидетеля, шакшитвы. I am not this body and mind, but only witness. Понимать, что мы не являемся ни этим телом, ни умом, мы всего лишь с ракурса души наблюдаем за всем. Then kalatit. Затем kalatit. Remember that I am atma, I am kalatit beyond time. Нужно всегда помнить, что мы вне времени, мы атма, мы вечны.
So don't be restless. Поэтому нужно избавиться от беспокойства и поседливости. Don't be impatient. То есть вырабатывайте в себе терпение. Then drishya. Drishya. I cannot see the divine paraphernalia, but all the divine paraphernalia can see me. Это честное признание себе в того факта, что мы не видим ничего трансцендентного, что мы объект наблюдения для апракрита парафиналий, для трансцендентных парафиналий. Only I am the object of Krishna's glance, he is not the object of my glance. Мы не можем увидеть Кришну, мы являемся объектом для его взора. But by when Krishna gives his merciful glance, then by his mercy he may become visible to my heart. Только по своей сладкой воле, если Кришна решит одарить нас милостивым взором, то он может тогда стать объектом для созерцания для нашего сердца, для нашего чистого сердца. So, Shakshi Kala Tita Drisham Anutapta. Anutapta. Then, still, one may give a body identification, but he is indifferent to chanting. Даже когда человек перестает отождествлять себя с телом и умом, у него все равно может оставаться безразличие по отношению к воспеванию святых имен. This vimukata, or indifference to the holy name, is the same as vimukata indifference to Krishna. А безразличие к воспеванию святых имен Махамантры равнозначно безразличию по отношению к самому Кришне. One cannot say, oh, I love Krishna so much. Если человек говорит, я так люблю Кришну, так люблю, so sweet. Такие сладкие лилы у него. But I don't like chanting so much. Но воспевать я не особо люблю. The degree to which we are attached to chanting the holy name, that is the actual measurement of our attachment to Krishna, because abhina tvam namanamino, Krishna is not different from his name. Мера нашей преданности и привязанности к Кришне – это наша привязанность к воспеванию святых имен. The taste in chanting the holy name is a true barometer of a person's progress or advancement. То есть заверить духовное развитие человека можно только с помощью померки его привязанности к искреннему повторению святых имен. When the residents of Kulinagram, когда жители Кулинаграма, that is present day Navadvip, came to Jagannath Puri, Навадвипы прибыли в Джаганатхапури, at the end of the Chaturmasya, they had to return. Когда закончились 4 месяца Чатурмасии, им предстояло вернуться обратно в Навадвипу. So they posed a question to Chaitanya Mahaprabhu. Они задали вопрос Чайтанье Махапрабху. Please tell us, what is our duty? Now we return to our village, what should we do? Сейчас нам предстоит вернуться домой, пожалуйста, дай нам наставление по поводу наших обязанностей. Chaitanya Mahaprabhu said, Prabhu Pahe Vaishnava Seva Nama Sankirtan Dui Kare Shigra Pabe Shri Krishna Chayan. You should chant the holy names and serve pure Vaishnavas. Чайтанья Махапрабху ответил, вы должны повторять святые имена и служить чистым Вайшнавам. By this one can the very quickly, Shigra Pave, one can quickly attain the lotus feet of Sri Krishna. Shigra Pave, благодаря этим двум процессам очень быстро можно приблизиться к лотосным стопам Шри Кришны. So then the next year when they came for the Ратхаятра festival. Прошел год, преданные снова вернулись в Джаганатхапури на праздник Ратхаятры. They were thinking, Mahaprabhu told us to chant the holy name and serve Vaishnavas. But who is a Vaishnava? Они не забывали о наставлении Шри Чайтаньи Махапрабху о том, что необходимо повторять святые имена и служить Вайшнавам, но они задумались о том, а кто является истинным Вайшнавом. So they asked Sri Chaitanya Mahaprabhu, who is a Vaishnava? И тогда они уже через год спросили, а кто истинный Вайшнав, кто Вайшнав? Mahaprabhu said, that person who has chanted the holy name once. Махапрабху сказал, тот, кто единожды произнес святое имя. Is a Vaishnava. Он Вайшнав. What does that mean? Что это значит? That means a person who, at least once in their life, they chanted the name in such a way that they had spurti, a vision of Shama Sundari. Тут идет речь, что хотя бы один раз человек повторил святое имя так искренне, таким чистым образом, что он получил хотя бы мимолетный даршан Шрима Сундара Шри Кришны. That person is a Vaishnava. И такой человек является действительно Вайшнавом. Without realization of Krishna, anyone is not a Vaishnava. There can be Prakrita Bhakta, materialistic devotee. Тот, кто еще не увидел Шри Кришну, у кого нет реализации Шри Кришны, по факту Вайшнав не является. Он Пракрита Бхакта. But Madhya Madhikari has some realization. Но Мадхья Мадхикари уже есть, он получил откровение. Мадхям Бхагават Вайшнав. So
They are actually Vaishna. И такие личности являются вайшнавами воистину. Then the next year again they asked Mahaprabhu this. Прошел еще один год, и вайшнавы снова подошли к читанию Махапрабху с этим вопросом. He said, "Oh, one who is continuously chanting the holy name is more worshipable." Махапрабху сказал, на самом деле более достойный поклонения тот, кто непрерывно повторяет святые имена. That is Nirantara. Continuously chanting, not sometimes having the darshan of Krishna, but chanting continuously and always when they chant, they have the vision of Shyam Sundar. То есть он объяснил градации вайшнавы, что выше того вайшнава, который один раз узрел Шри Кришну, тот вайшнав, который повторяет святые имена Нирантара, постоянно созерцает игры Господа. So the first category was Vaishnava, the second category was Vaishnavatara. That means comparatively superior Vaishnava. То есть первое, тот, кто хоть один раз чистое святое имя произнес, это вайшнав, а следующая категория уже более возвышенный вайшнав. Then the next year again they asked. Через год снова жители Навадвипы спросили Махапрабху. And then Mahaprabhu said, про эту же тему. That person who is so absorbed in bhajan that simply upon seeing him, then you say Hare Krishna. Махапрабху, and the holy name comes from your tongue. Only seeing that person, that is Vaishnava Tama. Vaishnava Tama. That is a superlative Vaishnava. Махапрабху объяснил, кто является самым возвышенным Вайшнавом. Он сказал, тот, кто настолько погружен в баджан, что при виде этой личности святое имя само появляется на устах тех, кто встретился с этой личностью. So you can see that in Vaidhi Bhakti, then the three levels of Vaishnava are measured by their Shastra Gyan, knowledge of Shastra. То есть тут важно заметить, что в сфере Vaidhi Bhakti Вайшнавов измеряют по уровню их познаний в Таттва Гьяне, шастрическим знаниям. Yeah, their Shastriya Shraddha, the degree of their Shraddha, faith, in Shastra. То есть то, насколько они верят в Шрадху, вот это является мерой их возвышенности в сфере Vaidhi Bhakti. But in Raghunuga Bhakti, the three levels of Vaishnava are distinguished by the depth of their realization of the nectar of Nama. Но в сфере Раганука Бхакти, спонтанного преданного служения, уже другие мерки используют, тоже погруженность в сладость святого имени. So, the test of one's advancement is the taste in Харинам. То есть вкус Харинами является истинным экзаменом, проверкой на уровень чистоты. So if there is indifference to the holy name, тот, кто с безразличием относится к святому имени, offenses. Он испытывает это безразличие исключительно из-за присутствующего аппарата. One should lament, alas, alas, why am I not feeling the eagerness for chanting? Шикшастик Махапрабху на своем примере показывает, что необходимо сокрушаться по поводу того, что у нас отсутствует вкус влечения к воспеванию святых имен. So that is anutap. И вот это анутап, покаяние. So anutap tam jivana sando. One should check, am I lamenting? Do I feel contrition and repentance for my past and present offenses? Каждому преданному следует заняться самоанализом, присмотреться к себе. Испытываю ли я искреннее сожаление по поводу своего оскорбительного поведения из-за того, что так как у меня нет вкуса харинами, значит, что я совершал оскорбление. And along with one's feeling of the repentance, or the kripa of Sri Krishna appears. Because kripa nimitta anutapaha, the cause of the repentance is Krishna's mercy. То есть, и когда преданный искренне кается, то проливается милость. То есть, милость Кришны Крипа и является причиной появления истинного глубокого покаяния. It can be understood that those who are not lamenting, when they chant the holy name, then they are not touched by any trace of the mercy of the Lord. То есть, можно понять, что те, кто не испытывает стыда по поводу отсутствия у себя вкуса повторению святых имен, что их даже милость не коснулась совершенно. Hallelujah.
Джания Чудия Бриша Коину Господь, моя жизнь промчалась, и все попусту время потрачено. Everything I did was futile. Все попытки, которые я предпринимал, оказались полностью бесплодными. Because I attained this rare human birth. И мне посчастливилось родиться в человеческой форме жизни. But I have not done bhajan. Но я не занимался главным, я не совершал баджану. He's not saying I did not do archan. Он не сетует о том, что он не совершал арчан. Он говорит, я не совершал бхаджан. There's a difference between archan and bhajan. Есть разница между арчаной и бхаджаном. Archan means when according to rules and regulations. Арчана – это когда преданные строго следуют правилам и предписаниям. We offer the physical substances of this world to the deity. Предлагает материальные ингредиенты этого мира божествам. While still residing under the cloud of our own ego. Продолжая жить под темной тучей собственного ложного эго. And bhajan means bhajana, without any trace of body identification. А когда полностью человек отпускает материальную идентификацию, we offer these substances which are bhavmay, made of ecstatic emotion. И то, что он уже предлагает Кришне, это не материальные ингредиенты, а бхавамаи, то есть что-то уже сотканное из любви, из эмоций любви. And with that we spontaneously serve Radha and Krishna with a low-kick sadbandhu bhatsambandha, which with a relationship which is exactly like a very intimate family relationship that we experience in this world. И вот эти бхавамаи, ингредиенты, что-то сотканное из своей любви, из эмоций, мы предлагаем Радхе и Кришне, испытывая такие близкие, родственные чувства к ним. Лоукик, садбанду, ватсамбанду. Такие чувства, как мы испытываем самым близким в этом мире нам людям. So understand, when Srila Narottama Thakur said, Radha Krishna na bhajiya, I have not served Radha and Krishna. He's not saying, I don't have deities, I didn't serve the deities. He's saying, yes, I did archan, but I have not done bhajan. Поэтому уловите вот этот нюанс. Неситесь внимательно, что он тут не сетует о том, что он не служил божествам, не совершал арчан. Он сокрушается о том, что он не совершал бхаджан. So I know you are all doing archan. Я знаю, что большинство из вас совершает арчану. But you should not be satisfied with this. Но не довольствуйтесь этим. You will have to think, have I actually done bhajan? Нужно мыслить, совершал ли я бхаджан. So this is a very important ingredient for so that the floodgates of the mercy of the holy name will open. Очень важный ингредиент, составляющий для того, чтобы вот эта дамба божественной любви прорвалась и милость и любовь полились на нас. Anutta, regret. Вот этот anutta, покаяние. Then, this is how far we got yesterday. Now вот мы подошли к anuttapu вчера. Это был обзор вчерашней лекции. Сейчас мы продолжим. We have been just summarizing the ideas from yesterday. Now we're going to the next part of the verse. Jivana Sandhi. Jivana Sandhi. Sometimes in our spiritual life we become complacent. Очень часто в нашей духовной практике мы расслабляемся. We think, oh, I chanted yesterday. Начинаем лениться, думаем, вчера я уже воспевал. And tomorrow I'll chant so much. Завтра, наверное, тоже постараюсь побольше воспевать. But today. Но сегодня. I have other things to do. У меня важные дела. So we become complacent. И вот такое начинается у нас расслабленное отношение, несерьезное. Even if we are chanting. Иногда бывает, что даже мы продолжаем воспевать it сегодня. Very slack, lackadaisical mood. Но очень в таком прохладном настроении. So my Gurudev always used to say that the bhajan, where does bhajan take place? In the Jivan Sandhi. Мой Гурудева часто говорил, что бхаджан происходит как раз в состоянии Дживана Санхи.
Sandhi means the junction between two things. Sandhi – это пересечение. And jivan means life. Jivana – это жизнь. So the last moment of your life, before you're about to leave this body, is the jivan sandhi, it's the junction between this life and the next life. Jivana sandhi – это вот эта грань жизни и смерти, то есть то предсмертное состояние. Вот-вот вы сейчас умрете. So jivana sandhi is the junction between lives, and jivana sandho means in the, it's the locative, in the junction. То есть Jivana Sandhi это на грани смерти, это грань смерти, а Jivana Sandho это в этом состоянии, находясь на грани смерти. So all bhajan takes place in that state of mind. И вот там, в этом состоянии, в таком настроении и происходит бхаджана. In the Niti Shastra, that means the scriptures which deal with rules of a life. То есть в Нити Шастре это предписание каноны морали и поведения. It is said that when you pursue your education, you should pursue your education in the mood that I will live forever. То есть там так предписано, говорится, если вы получаете образ, если вы учитесь, то учитесь таким образом, как будто бы вы будете жить вечно. Why? То есть что касается сферы образования. Because to learn a subject deeply will take a long time. Потому что чтобы что-то серьезно выучить, для этого требуется много времени, чтобы стать мастером какой-то науки или какого-то ремесла. Understand deeply Bhagavad Gita or Srimad Bhagavatam or Chaitanya Charitamrita. Actually, you have to hear and study for many years to just get a grasp of the outline of what this is really about. Чтобы даже по минимуму освоить какие-то идеи Бхагавад Гиты, Шримад Бхагаватам, нужно их изучать, слушать в течение десятков лет. So if you think like Parikshit Maharaj, oh, I only have 7 days left to live. Но если вы будете чувствовать себя как Парикшит Махарадж, думаю, у меня 7 дней осталось. Then you never study anything. То вы ничего никогда изучать толком не станете. So when it comes to education study, you should study with the mood that I will live for a long time. Поэтому Нити Шастра предписывает, если вы учитесь, учитесь в таком настроении, как будто бы вам вечно жить. But Niti Shastra said, when you do your dharma, your religious activities, you should do them in such a mood that you should think that Yamaraj has already grabbed you by the hand. Но Нити Шастра говорит, если вы занимаетесь религиозной деятельностью, духовной, то делайте это в таком настроении, как будто бы смерть уже схватила вас сзади за шиворот и держит. Или Марадж уже стоит за спиной у вас. That means that the god of death has come and grabbed you by the hair, and you are just 1 second away from being taken away from this life, out from this body. То есть настроение то, что это мой последний час, моя последняя минута жизни. Вот в таком настроении надо совершать духовную практику. Once there was one Gurukul teacher. Один учитель Гурукулы. And he was very cruel to some student. Small boy. Очень жестоко обходился с учениками, с маленькими мальчиками. Then when that small boy grew up. Но когда этот ученик маленький подрос. He wanted to take revenge. Он хотел отомстить этому учителю. So he broke into the room of that teacher. Прокрался, снял замок в комнате этого учителя, прокрался туда. With a gun. И с пистолетом зашел туда. And he came, oh. И подошел к этому учителю, сказал, ну, теперь я хозяин. And he held the gun to his head. Приставил пистолет к голове учителя. And he said, chant your last round. И сказал, давай, успевай свой последний круг. So then of course I know him personally. Я лично знаком с ним. Это не я. He took his mala and he was thinking, Jivana Sandho. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Учитель быстренько схватил четки и усердно в этом состоянии настоящего Jivana Sandhi стал повторять святые имена. So, are you chanting like this? Вы так воспеваете? No. Нет. No. So if you want to improve your chanting, Jivana Sandho, be in that junction between lives. То есть вот чтобы улучшить свое воспевание,
усовершенствовать его, то необходимо вот так внедрять в своё умонастроение это состояние. Then as soon as you are, I'm sure many of you hairs are standing. Итак, вот в каком состоянии уверены, что волосы станут дымом, когда вы будете каждое имя произносить? Вы чувствуете? His hair was standing on his head. Вон, у Шамбана вообще волосы дымом на голове встали от этой истории. So you see, it's very instant improvement to your jackal. То есть, мгновенно улучшает качество вашей джакал, прямо. But this, understand this idea, jivara sandho, it can have the meaning in vaidhi bhakti and also in raghavendra bhakti. Эти состояния, вот это, находиться на грани жизни и смерти, применимо как в сфере vaidhi bhakti, так и в сфере raghavendra bhakti. Srila Prabodhananda Sazar Thakur has prayed, Asasya dasyam vrishubhana jaya stiresa madhyasya chabhana jaya kadanu brindavana kunjaviti yatir kadanu radhe yatitir bhavayam. My Gurudev, in his commentary on this verse, Шрила Прабхупада Сарасвати Такур написал этот стих, и Шрила Гурудева в комментариях, комментируя на стих Шрила Прабхупада Сарасвати Такура, Шрила Прабхупада Сарасвати Такур is sitting on the bank of Jamuna. Гурудева объясняет, что Шрила Прабхупада Сарасвати Такур сидит на берегу Ямуны во Вриндаване. Alas, alas, I am so unqualified to serve Shrimati Radharani. И сокрушается о том, что у него нет квалификации для служения Шримати Радхарани. And in turn he loses awareness of external consciousness. Он теряет внешнее восприятие реальности, внешнее сознание. And he's praying now from the perspective of being dasi of Radhika. И уже молится с ракурса служанки Радхики. Asasya dasyam vrishubhanam jaya. О, дочь Вришабхану Махарадж, Радика. О, Радика, дочь Вришабхану Махараджа. I have a great asha, a very strong hope to be your maidservant. У меня есть заветная мечта быть твоей служанкой. Why? Because that Manjari was serving Radha and Krishna. Что произошло? Это Манджари, она служила, служанка Радхи, служила Радхи и Кришне. But Krishna had done some mistake. Кришна нехорошо себя поступил. So Radhika rejected him. И Радхика обиделась на него и отослала его. So Krishna came to that maidservant and said, please help me. Кришна обратился за помощью, за поддержкой к этой служанке Манджари, попросил ее помочь ему. Though I am Mukunda. Он говорит, несмотря на то, что я Мукунда, I can give liberation to anyone. Я могу дать освобождение кому угодно. But I cannot get out of this difficult situation. Но сам я выбраться из этой сложной ситуации не могу сейчас. I have seen with your soft, nimble fingers, you are very expert. When the hair of Radhika is entangled in my earring, and my hair is entangled in her nose ring, when we wake up in the morning, then you untie the knots very easily. Но я видел, как ты своими ловкими пальчиками очень быстро могла распутать волосы Радики, которые попали в мою серьгу, и мои волосы, которые заплелись в серьге на носу Радхи. So I'm asking you, ты вызволила нас. Now, Radharani's heart is in a knot. Please untie this knot for me. А сейчас сердце Радики в другом узле, поэтому мне надо, чтобы ты развязала этот узел. Krishna is begging with tears in his eyes. Со слезами на глазах Кришна взывал помощь. And speaking words sweeter than honey. И вещал словами слаще, чем мед. So seeing his face and hearing his words, our heart melted. Увидев его слезы, услышав его сладкие речи, сердце тут же дрогнуло. Don't worry, Shama Sundara, I will help you. Она сказала, конечно же, Shama Sundara, не расстраивайся так, я помогу тебе. And she went to the Kunja Radhika, and there, like a lawyer, she presented Krishna's innocence. И тут же побежала в Кунджу Радхики и как представила его как лучший адвокат, выступила в его защиту. Radharani is the victim. Радика жертва в этой ситуации. And the judge is Lalita Sakhi. То есть Радика пострадавшая, Лалита Сакхи вообще судья. Lalita Sakhi became furious with her. Лалиту это настолько разозлило поведение этой Манджари. Oh, you
mind has been turned because you became intoxicated by his sweet words. Ты посмотри, что происходит. Ты полностью охмелела от его сладких слов и потеряла разум. Get out. Убирайся прочь. And catching her by the cloth, she схватив ее за шкирку, Лолита потащила ее к двери в куджу и вытолкнула наружу. And don't come back. И не смей возвращаться сюда. So now that maid servant has been rejected. То есть теперь ее изгнали, эту служанку. So after, she was crying and crying. Она рыдала безостановочно. After some days, she knew that Radhika would be walking on the path and going to one kunj. И прошло много дней, и она знала, что вскоре Радика будет идти одной определенной тропой в кунджу. So she's sitting there by the path. И она села прямо там на обочине этой тропинки. Prabodhananda Sarasvati Thakur sitting by the path in Vrindavan, but he's seeing the dawn now from the Apraprita Dhamma. Сам Прабхудананда Сарасвати Такур сидит на берегу Ямуны, но видит все внутренним взором с ракурса, будучи Манджари Радхан, видит, как она сидит у тропинки и ждет, когда же Радика будет проходить мимо. When will my swami walk this way? Когда же моя госпожа предстанет перед моим взором with her sakis. В сопровождении своих подруг. And as she's walking past, и когда она будет идти мимо, and she sees me in this miserable condition. Если она увидит меня в этом жалком, плачевном состоянии, Jivana Sando, about to die. Она поймет, что я уже in the junction between life and death. Наверняка она заметит, что я уже на грани смерти нахожусь. Когда Кришна мам Крипака так шабадином, as Radhika is walking past, will she glance with to me by her eye and by her eye said, come on, let's go. Неужели она не одарит меня милостивым взором и взглядом, не простит меня, не даст мне понять, что можно присоединиться к ним снова? Какое же это будет чудо, какая же это будет радость для меня, чтобы я могла снова встать с земли и пойти следом за группой моих подруг. Когда он радует, я буду become an uninvited guest in the courtyard of Radhika's Kunj. Тогда я смогу стать незваной. That day I was not invited, but I have become a titi, uninvited guest. Хочу стать незваной гостьей в кунже, во дворе кунжи Шримати Радхики. So, from the perspective of Radhanuga Bhakti, то есть с ракурса Радхануга Бхакти, с подобного предупреждения. Or when the sadhak is feeling, oh Radhika, if you will not accept me, if you will not accept my service, I will die just now. Sadhak Радхануга Бхакти, он испытывает вот это состояние Радика, если ты не примешь меня в служение от меня, то я умру прямо сейчас. Hey Krishna, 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 hey, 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 Rama, hey, Rama, Rama, Rama. So remember Jivana Sando. Don't chant in lackadaisical complacency. Вот это важная составляющая в практике воспевания, что вы должны воспевать в таком состоянии, а не с прохладцей. Now, the next line. Vastu shakti jutkanteena. The word vastu shakti means the inherent power of a vastu, of a substance. Vastu shakti — это какое-то природное свойство какой-то субстанции, которая заложена уже. Just as fire has its own power to burn. У огня есть vastu shakti давать тепло и гореть. It does not depend on your mind or your understanding. Огонь будет гореть вне зависимости от того, верите в то, что он будет гореть, или вы не верите, и понимаете вы, как он горит или нет. So vastu shakti is defined in this way. Vastu shakti определяется следующим образом. Vastu shakti nahi buddhim apekshate means that power that does not depend on your intelligence is called vastu shakti. Vastu shakti — это то, что действует вне зависимости от вашего понимания, от вашего интеллекта. So the power of the holy name does not depend on your intelligence, does not depend on your imagination. Сила Святого Имени никак не зависит от вашего разума, от вашего понимания, от ваших воображений. Only those who have no shraddha, faith in the vastu shakti, the power of the holy name, they chant with one part of their mind and speculate, try to imagine some lila with the other part of the brain. Только те, в чем сердце отсутствует вера,
святые силу вас слушать святого имени, это они вдаются в эти фантазии. То есть они вроде воспевают джапу, а часть ума там фантазирует, придумывают себе Кришну. There's no need to make any separate endeavor to fantasize or imagine anything. Не надо ничего себе придумывать, не надо воображать, представлять себе лилы Господа. В этом нет никакой необходимости. In Srimad Bhagavatam. Srimad Bhagavatam. You can see, Canto 2, Chapter 8, Verse 4. Повторяя песнь, 8 глава, 4 стих Srimad Bhagavatam. There, Shukadeva Goswami said, Srivata Svadaya Nityam Grinatas Chaso Chastitam Kalina Nati Dirgena Bhagavan Vishate Vidhi. Which means, those persons who always hear Srimad Bhagavatam and take this process of hearing very seriously in their life, in a very short time, Krishna Himself manifests in that person's heart. No, this is not the comment, this is the verse. I'm telling the verse. Wait, talk about it. Is there another microphone? Во второй песне Шримад Бхагаватам Шукадев Госвами говорит, для тех, кто серьезно относится к слушанию Шримад Бхагаватам и повторения, нет никакой необходимости прилагать какие-то отдельные усилия для смараны, пометования. I'm sorry, I'm just reading what you put on the board. Yes, I'm saying something else. Okay, so in Bhagavatam Canto 2, Chapter 8, Verse 4. Шримад Бхагаватам, второй песни, 8 главе, 4 стихе. Shukadeva Goswami speaks this verse. Шукадев Госвами произносит стих. Srinivata Sradaya Nityam Grinatas Cha Swachestitam means those who are hearing daily the Srimad Bhagavatam. Шукадева Госвами говорит, те, кто ежедневно слушает внимательно Шримад Бхагаватам, and they repeat it, they also chant it. И пересказывают Шримад Бхагаватам, то есть повторяют его. And they're making a great endeavor in Shravan and Kirtanam, hearing and chanting. Уделяют много внимания Шравани и Киртани. Swachestitam means they're endeavoring. То есть они прилагают усилия. Then for those persons, Kalina na ati dirgena. After a short time. Очень скоро такие личности. Bhagavan Vishate Vidhi, Krishna enters into that person's heart. Осознают, что Кришна проник в их сердце. So in the commentary on that verse. Комментируя на этот стих, что this is the commentary of Vishate Vidhi. То, что мы сейчас видим на экране, это как раз комментарии. He explains what it means. Шрила Вишванатха Чакраварти Такур объясняет, что имеет в виду Шукадев Госвами. So pi smarana prayatnaha sravana kirtanavato bhaktasya navasyaka. It means that if a person is very intensely engaged in Shravan and Kirtan, they make an endeavor in Shravan and Kirtan, then that Krishna enters their heart means that they don't have to make an endeavor in Smaran. Шрила Вишванатха Чакраварти Такур объясняет, что если человек серьезно погружен в Шравану и Киртану, то ему не надо прилагать никаких усилий отдельных для смараны, потому что Кришна сам спонтанно является сердцем этого преданного. So smarana prayatna means the endeavor to do smaran remembrance. То есть смарана прайатна — это попытки памятовать о Кришне, его лилах. And avasyaka means necessary. Avasyaka — это необходимо. So he said navasyaka, it is not necessary. Он говорит, навасяка — нет никакой необходимости. So here Srila Vishnu Thakur and Shukadev Goswami are expressing the Vastu Shakti of Harinam and Harikatha. Вот тут Шукадева Госвами и Шрила Вишванатха Чакраварти Такур поясняет, то есть озаряет вот эту тему Vastu Shakti Harinamы. And that the word Smaranam in the context of bhakti does not mean the using your buddhi to bring up your own samskaras.
to dig in your subconscious mind your own material sanskaras and bring them into the conscious mind. Очень важно понимать, что в контексте бхакти слово смарана, памятование, никак не подразумевает, что мы с помощью интеллекта роемся там где-то в подсознании, в сознании, пытаемся вызволить оттуда какие-то картинки, свои представления о Кришне, о его лилах, что-то себе там нафантазировать. Srimad Bhagavatam describes that there are five vrittis of buddhi. Srimad Bhagavatam объясняет, five functions of the intelligence. У будхи интеллекта есть пять функций. So one of them is, for example, imagination. Воображение — это одна из функций интеллекта. Imagination means when your mind entertains a concept which has no corresponding reality. То есть что такое воображение, когда разум там он придумывает себе что-то, что не основано в реальности. Mm-hmm. So if you think of a flying elephant. То есть представили себе летающего слона. Then this is a kalpana, imagination. Это калпана, это воображение. But even imagination is based on smarana. Но даже воображение все равно зависит от смараны. The function of remembrance of the buddhi means to bring back into your mind a previously experienced object. Что такое смарана? Это припоминание того, что вы уже прежде видели или испытали. То есть это тоже смарана, функция интеллекта. So in the context of the functions of buddhi, then smarana, remembrance, means to bring into your conscious mind an impression from the subconscious mind of something you've already experienced. Поэтому в контексте функции будхи смарана то, что мы вспоминаем что-то, выкапываем там из подсознания что-то прежде испытанное. So if you have not already experienced Krishna, how will you remember him? Если вы не видели Кришну никогда, как вы сможете совершать смарану, вспомнить его? Gurudev once said to some new person, can you remember my father? Однажды мой Гурудев спросил одного новичка, ты моего папу помнишь? He said, How can I remember your father? I've never seen him. Человек удивился, сказал, как я могу помнить вашего отца, я никогда не был с ним знаком. Gurudev said, exactly. Gurudev сказал, вот и я тоже. If you never met Krishna, how can you remember him? Если ты никогда не был знаком, тебя никогда не знакомились с Кришной, как ты можешь о нем помнить? Therefore, everyone should start with Nam. Поэтому всегда всем надо начинать. Try to be absorbing Krishna's name. С имени Кришны. And then what will happen? Then Bhagavan Vishatayaridhi, Supreme Lord, will appear in your heart when you take shelter of the name, and that appearance in the heart of Sri Krishna in the context of bhakti is called smarana. То есть вы, служа святому имени, вы вызовете интерес. Кришна сам проникнет в ваше сердце, и тогда и произойдет истинная смарана. So don't mix up the meaning of the word smaranam, remembrance, in the context of bhakti, with the meaning of the word smaranam in the context of a vritti, a function of your own buddhi, intelligence. Поэтому очень важно разбираться в терминологии и не путать вот эти контексты смараны, что касается функции будхи, интеллекта, и что такое смарана в контексте бхакти. All the vrittis, all the functions of buddhi, intelligence, are coming from which guna? С какой гуны происходят все функции интеллекта раджаса? The buddhi itself is a rajasic transformation of ego. Это все гуна страсти, все энергия страсти, потому что это раджасичное проявление ложного эго. So all its functions are dualistic. Поэтому все, что касается интеллекта, это всегда будет дуалистическим. They're all vikalpa, based on the dualities, differences between worldly things. Все это мирское, все это дуальность. So Krishna's form is not rajasic, so your material buddhi cannot remember it. Поэтому так как форма Кришны и все, что касается Кришны, не раджасичное вообще вне трех гун, поэтому интеллекту не под силу вообще что-то осмыслить по поводу Кришны. In the last instruction of Bhaktisiddhanta Thakura. В последнем наставлении Шрилы Бхактисиддханты Сарасвати Такура. The 24th instruction of Bhaktisiddhanta Thakura, his last instruction before he left this world. Перед тем, как он ушел из этого мира, он дал наставление. Вот 24-й пункт этих наставлений. You can find this Upadeshavali is in your song. Упадешавали есть в песеннике. He said, as mundane thoughts arise while chanting the holy name, one should not become discouraged. Он говорит преданным, не впадайте в отчаяние, если мирские мысли возникают у вас в уме во время повторения святых имен. A secondary consequence of taking Harinam is that these useless mundane thoughts will gradually dissipate. Побочным эффектом повторения Харинамы будет то, что постепенно эти
ненужные мысли иссякнут. Therefore, one should not worry about this. Поэтому не нужно об этом особо волноваться. By dedicating one's mind, body, and words to serving the Holy Name. Посвящая свой ум, тело и слова служению Святому имени. And continuing to chant with great persistence. И продолжая, набравшись решимости, повторяя святые имена, Sri Nanda Prabhu will grant one darshan of his supremely auspicious transcendental form of Shama Sundar. Человек обретет трансцендентный даршан по милости Господа Шама Сундара. Он одарит преданного своим даршан. It will come in the stage of Nishtha. То есть на уровне Нишхи начнут приходить откровения. Still some anarthas are present. Анархи все еще будут в какой-то мере фигурировать в жизни преданного. And by continuing to chant until one's anarthas are fully eradicated, by the power of Sri Nam, realization of his qualities and pastimes will automatically arise. Бхактисиддханта Сарасвати Такур Прабхупад говорит, что продолжая повторять святые имена и прорабатывая остаток анарх, постепенно преданный достигнет уровня осознание качеств Господа и так далее. So that the holy name reveals himself is described everywhere in Vedas. То есть повсюду в Священных Писаниях говорится, что Святое Имя являет себя. Ом Асья Джананто Нама Чидвивиктан Махасте Вишну Суматим Бхаджамахе Ом Татсат. In the Rig Veda, the Rishis pray, Oh my Lord, simply by Nama Aksha Abhyas, repeating the syllables of your name, though we don't understand you, we will attain a perfect realization. В Ригведе сказано, как Риши молятся Господу, мудрецы и говорят, Господь просто повторяет твои имена, даже не понимая ничего, мы обретем величайший дар понимания о тебе. Because Om Tat Sat, Om the Holy Name, Om. That is the absolute truth, and He is Sat, self-manifesting. Tat Sat, Om, Святое Имя, то есть Господь, Он самопроявленный. Святое Имя являет себя. So if you don't believe in the Vastu Shakti of the Holy Name, если вы не верите в Vastu Shakti Святого Имени, that Nam reveals Himself without the help of your speculations. Если вы не верите, что Святое Имя явит себя, что Святое Имя не способно явить себя без помощи ваших ментальных спекуляций then и выдумок, it means that one thinks that the glory of the Holy Name in Shastra is an exaggeration. То значит, вы косвенно верите в то, что Священные Писания преувеличивают славу Святого Имени. So, and then due to the covering, the cloud of Нам-апарат, then the light of the Holy Name will not shine. А это нам-апаратка. То есть таким косвенным образом вы совершаете нам-апаратку и не даете себе увидеть, so, то есть закрываете себе нам-апарат. In the third line of this verse, we're remembering Vastu Shakti. Oh, Nam Prabhu, I am ignorant, I don't know anything, but all power lies with you. То есть в этой шлоке скорой помощи для джапы мы услышим это напоминание. Vastu Shakti, Святое Имя, обладает своей силой, иди себя. The smaran, remembrance, goes through five stages here. Есть пять этапов памятования, смараны. So everyone wants to do Lila Smaran. Каждый хочет преданный медитировать на лилы Господа. Но надо знать, что первый этап смараны, памятования в бхакти, это нама смарана, памятование Святого Имени. And when the chitta becomes a shuddha, it becomes purified. Когда чита станет чистой, then one goes into the next stage of remembrance, which is called dharana. Or concentration. То станет для преданного доступным следующий уровень памятования дарана на руку. In the first stage of the purified mind, one begins to experience that Nam Prabhu Himself is coming. То есть изначально в чистом сознании преданный чувствует, Нам Прабху пришел. Nam is manifesting in my mind. Он ощущает присутствие Святого Имени. И чувствует, вот, что по беспричинной милости нам Прабху проявился. This is smaran. Это смарана. And then one goes into a deep state of remembrance, dharana, concentration. Потом приходит дарана, глубокая концентрация. And then the form of Krishna manifests. На том уровне уже проявляется рупа, форма Кришны. And then when one's concentration becomes deeper, dhyana,
Then the qualities and the associates of Krishna appear. Когда уже естественная способность концентрироваться становится еще сильнее у преданного, то проявляется дьяна, проявление качеств Кришны и спутников. And then when the continuous remembrance, dhruva anusmriti, fixed and continuous remembrance is going on, then the lila of Krishna manifests. Лила проявится, когда преданный достигнет уровня dhruva anusmriti, уже непрерывной медитации, концентрации. Then the fifth stage of remembrance is samadhi. Пятый этап смарана — это самадхи. So in trance there is lila pravesh. That means that you don't only see the lila, but in your own swarup you enter into that lila and so. И на этом уровне самадхи вы уже не просто как видите лилы, наблюдаете, а вы уже совершаете лила правеш, то есть начинаете участвовать в этих лилах в своем духовном теле. So don't try to be in your normal state of consciousness and think you will realize Krishna's pastime. Поэтому никогда не тешьте себя вот такими глупыми идеями о том, что находясь в материальной идентификации, вы будете там смотреть на лилы Кришны. Only to experience Krishna's form, one has to be in the state of dharana, deep concentration. Даже чтобы увидеть форму Кришны, всего лишь увидеть его форму, надо уже быть на уровне такой глубокой медитации, как дхарана. So when you are sitting and chanting japa, remember, you are trying to sink deeply and go through these stages. Поэтому так важно концентрироваться. Have some object, some purpose. Почему нужно внимание и терпение во время джапы, чтобы вы погрузились достаточно глубоко? Вы должны знать, к чему вы стремитесь, это ваша цель. And you are not karta, you cannot do it. И помнить при этом, что вы не действующее лицо, что вы не карта. One has to surrender and allow Nam to take us through these stages. То есть нужно сдаться полностью святому имени и дать ему провести нас через эти этапы. Sometimes people see devotees sitting and chanting, what is he doing for so long? Иногда кто-то видит, преданные сидят очень долго, повторяют джапу, думают, сколько там уже. This is a waste of time. Какая трата времени? I have so many important projects. У меня очень много важных дел, проектов. No, this is our project of our life. Нет, главный проект жизни каждого из нас. We are not losing any time. Мы никогда времени не тратим попусту. By chanting japa for many hours every day, one is actually being attentive to the true project of life, and that is to go through these stages. Когда преданный удивляет много часов в день джапе, на самом деле он и инвестирует в самый главный проект своей жизни. So it takes some time. It's very in slow motion. Но это очень замедленный процесс. Надо понимать, что он требует времени. But if your brain is like a fruit fly, just flying here and there. Вам, наверное, это сложно, а если мозг у вас как у мухи какой-то там, которая над арбузом, мошки бьется. Trying to taste one banana and then some banana. Банану подлетела к арбузу, к дыне, мчится туда-сюда. Then you can't understand the process. Slow down. Угомонитесь и замедленно все происходит. Don't be in, you cannot be in rajas and do bhajan. В раджасе бхаджану совершать невозможно. Калати, be patient. Наберитесь терпения. And chant deeply every day. И повторяйте, погружаясь глубоко каждый день. Gradually, after some years, you begin to realize this project. Через какие-то годы постоянно постепенно этот проект начнет осуществляться. Вы увидите плоды. Even in the material world, people have a saying. You have the saying in Russian: Rome was not built in a day. Даже в мире есть поговорка. Москва не сразу строилась. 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 Даже обычные такие понятия, что все не делается. I'll remember that. Я запомню. So in the same way, you will not attain this lila pravesh. The entrance into Krishna in your day. То есть вот этот лила правеш, вы не попадете в лилы Кришны за один день. But be very persistent and work hard every day. Slowly, the success will come. Просто настойчиво, серьезно работайте, и этот успех придет. So I want to give an example of the experience of a person who is depending on the Vasti Shakti of the name. То есть я хочу описать состояние субъективного. Субъективное состояние преданного, который осознает Васту Шакти святого имени. This is the direct experience of someone who surrendered fully to Nam Prabhu.
То есть это восприятие, опыт того, кто полностью предался святому имени. Who is that person? Кто это? Srila Bhaktivinoda. Это Srila Bhaktivinoda Thakur. He has written a songbook called Sharanagati Surrender. Он написал песенник Шаранагати. And this is the last song of Sharanagati. То есть это песня, посвященная Шаранагати, самопреданию. Вот это самая последняя песня в этой категории. An expression of the fruit of surrender. Выражает плод самопредания. In Gita, Krishna said, Sarvadhamam pratyatya mami kam sharanam braja. Кришна в Бхагавад-гите призывает: Leave all the dharmas, the occupations related to the physical body and mind. Отставьте все предписанные обязательства и долг, относящиеся к телу и уму. And just surrender to me. Предайтесь мне. Braja, in the mood of braja. В настроении браджа. That is a very liberated person's perspective. The word braj just means go. Braj означает отправиться, идти, но braja... But any braja rasik cannot hear the word braja without thinking of braja. Но braja rasik vaishnav просто не сможет услышать слово braja, не подумать о Вриндаване. So, this final song is called Krishna Naam Dari Kotubal. Means, Kotubal, how much bal strength is there in Naam? In other words, how great is the vastu shakti of Naam? Вот это название песни отражает восхищение силой vastu shakti святого имени Котабал. Сколько же силы в святом имени Кришны? So we'll sing this song. Сейчас мы споем. You can read in the English letters. You can practice. Если умеете читать английские буквы, вы можете читать с экрана и откройте песню. Кришна Наам Адхари Котабал. Мадава, come. Oh, don't be in Astrahan. Не задерживайтесь в Астрахани. Now come with me. Давайте переместимся вместе. To Navadvip Dham. Navadvip Dham. And there, Srila Bhaktivinoda Thakur is in Godrum Dweep, the island of Kirtan. На острове Киртаны, Godrum Dweep. And he's just visited Surabhi Kunj. Находится Шрила Бхактивинода Тхакур. Он посетил Сурабхи Кунж. And there he was shopping. И там он ходил закупаться. In the marketplace of Nityananda Prabhu. На рынке Нитянанды Прабху. And from Nityananda Prabhu, for the price of his strong faith in the Vastu Shakti, the power of the Holy Name. И за цену своей шрадхи веры в силу святого имени. From Sri Patipalan Paramadeyal Sri Nityananda Prabhu, he has received the Shuddhanam. Там он купил у самого сострадательного Нитянанды Прабху чистое святое имя Шуддханам. And now Srila Bhaktivinoda Thakur. He's crying and expressing what is happening to him. И обретя вот этот дар Шуддханама, теперь он рыдает и описывает, что он испытывает. Кришна нама дари котуба. Hari Sarya Sudha.
состояние, когда мы уже не пытаемся наслаждаться потерями. Вот это промежуточное состояние, в котором мы уже потеряли, отпал вкус к мирскому, а нет вкуса к духовному. То есть вот это очень сухое состояние, нет никакой ни капли расы. We are chanting. Мы повторяем. And when we are dry. И когда сухо внутри. Then you think, oh, let me go online and write a letter to my boyfriend. То мы бежим скорее там ВКонтакте или куда-то в WhatsApp и пишем что-нибудь своему возлюбленному или возлюбленной. Думаю, надо подружке написать, потому что так сухо. Мне нужна раса в жизни, надо с кем-то срочно связаться. Но Бхактинатта Гуру говорит, я отбросил, оставил позади всю мирскую радость. Но на этом состоянии я не чувствую вкуса к духовному. So my heart was like a burning hot sand of a desert. Мое сердце было подобно раскаленному, высохшему песку в пустыне. Nothing to taste at all. Вообще вкуса никакого внутри нет. But then what happened? Но что произошло потом? My Guru Dev. My Guru Dev. He said, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. And this mantra which was alive. Guru Dev произнес мантру, которая была живой. Through my ear, went into my heart, but I didn't know it was there. И через уши мантра проскользнула в мое сердце, но я понятия не имела, потому что она спряталась. But one day when I was chanting and feeling very dry. В один прекрасный день, когда мне было особенно тяжко, когда было так сухо в сердце. Suddenly that love Prabhu that Gurudev had given me. То нам Прабху, который Гурудев дал мне. Then it woke up in my heart. Вдруг эта мантра ожила в моем сердце. And gradually began to make its way towards my tongue. И стал выбираться постепенно, потихоньку из сердца. И проявился на моих устах. And this feeling was so beautiful. Это ощущение было настолько прекрасным. Нам, Прабху, настолько же ты сладок. Кришна. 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 Танцевать. Чакши дара дига.
When it touches the element of fire in my body, I become very hot and begin perspiration begins to flow. Когда проклята прана задевает элемент огня в моем теле, то я начинаю потеть. When it touches the air element in my body, then my hair stands on end. Когда она затрагивает элемент воздуха в теле, то мои волосы становятся дыбом. My complexion begins to change colors. Цвет тела начинает меняться. And you're touching the Akash. И брать Акаш. The element of space in the body. Then I see myself about to faint. Когда прана затрагивает эфир в теле, то мне кажется, что я сейчас упаду в обморок. And my whole body is shattered in a flood of various ecstasies. То есть мое тело одержимо вот этим потоком различных экстазов. Он любит сюрпризы устраивать. He's raining the nectar down.
Самая Читта проливает дождь нектара. He's stealing me away. Просто похищает меня. I don't know who I am. I don't know where I am. Я забыла о том, кто я, где я. I can't remember anything. Вообще ничего не помню. Он мне не позволяет ничего понять. Мадам, хватит. What's happening to me? I don't know. Люди смотрят на меня, никто ничего не понимает, что со мной происходит. That's why you have to surrender. Поэтому необходимо сдаться, надо предаться. Because Namprabhu has come to kidnap you. Потому что святое имя Нампрабху пришел похитить вас. Обычно, когда кого-то похищают, все видят это. Some men with masks on. Кто-то там, террористы в масках подбегают. They're breaking into your house, they put a bag over your head. Сбегают. And they drag you away. Сбегают. The back of a car and drive away. Засовывают вас в мешок и фургон вас туда закидывают и быстро выгуливают. It used to happen in Russia all the time in the 90s, right? В 90-х у вас это часто в России происходило. So if someone will kidnap you, everyone can see. То есть если кто-то так наедет, их заберут, возьмут в плен, то все это увидят. But when Namprabhu comes, then he kidnaps your soul from inside. Когда начинается террор со стороны Нампрабху, то он изнутри вас похищает вашу душу. And no one can see it. И никому это не видимо. So when someone comes to kidnap, then they fight. No. Когда террористы набрасываются на вас, то вы отбиваетесь, кричите нет, не останься. But those who are kidnapping are too strong and they take you away. Обычно та сторона сильнее, вас силой уволокут. So Srila Bhaktivinoda Thakur is saying, Krishna Nama Dari Kotabal, how strong is the name of Krishna? I cannot resist, he's taking me away. И Бхактивинода Такур восхищается, поражен силой святого имени, он уволакивает меня. Какое сильное нам Прабху. He's more intolerant, but Bhatula Kwello, he made me become completely mad. Он просто свел меня с ума. And now I have been kidnapped from within by Namprabhu. И похитил меня изнутри. Мое состояние неописуемо. Krishna Nama is completely independent. Я не понимаю, что со мной происходит. Святое имя полностью независимо. He does whatever he likes.
Он делает, что хочет. So now I do Sharanagati completely. Теперь я полностью предаюсь ему. Oh, Namprabhu, I don't know what will happen next. Namprabhu, я даже понятия не имею, что мне предстоит испытать. Что меня ждет? I don't know what you want to do with me. Я не знаю, что ты хочешь со мной делать. But I am yours. Но я твой. Whatever makes you happy, that is my happiness. Твоя радость — это моя радость. Что радует тебя, это будет радостью для меня. So, tell all this. Поэтому пойдем. Привида Каликана, Арбути Расирата. И сейчас я вижу, как этот бутон постепенно распускается. And when this nam, this maha mantra is gradually opening, just in the beginning, I begin to see the form of Krishna. И когда этот бутон святого имени постепенно раскрывается, я начинаю видеть форму Кришны. And I begin to see his beautiful qualities. И начинаю созерцать его удивительные качества. His fragrance. Его аромат, ощущаю его аромат. His softness. Чувствую его мягкость. His kindness. Его доброту. His loving glances. Его любящий взор. And all the sweet transcendental virtues of Sri Krishna have stolen my heart. И вот эти сладкие качества Кришны полностью похитили мое сердце. Now I am staying in his presence. Он пленил меня своей сладостью, теперь я нахожусь рядом с ним. Пуна Викасита Мурья, Раджи Мура Джоя Лая. But now the lotus of the holy name is fully open. Но теперь этот лотос святого имени полностью раскрыт. I am seeing the beauty of Vrindavan. И я теперь созерцаю красоту Вриндавана. Нам нам акари бахудани, то самое же. О нам, Кришна, о юж.
Шактис are present. Я вижу, как присутствуют там все твои шахти, Кришна. Your Shaktis means Simati Radhika, Lilita, Vishaka, Chitra, Champakrata, Induleta, Tumka, Vidya, Rangadeti, Sundari, Rukumati, Ravina, these are the Shaktis. Все твои шахти, все твои энергии, святое имя присутствует там во Вриндаване. Лалита, Вишака, Читра, Чампакалата, все шахти, все мандири. Seeing the beauty of Radha and Krishna in the Yogapita of Vrindavan, surrounded by Astasakhis and Astamanjaris. Пораженный красотой Радхи и Кришны, который находится в Йога-Питхе в окружении своих Аста-Сахи, Астам, восьми подруг Радхи и восьми манджири, служанок Радхи. More Siddhadeviya, then Namprabhu bestows upon me my Surupa Kamala Manjari. То святое имя явило в мне мое духовное Я, форму Камалы Манджари. This is how you get to Siddharupa. Вот так вы получаете свою сиддхарупу, свою духовную форму. Никакими фантазиями. But in this stage of realization, Siddhadeva will come. А на этом этапе реализации вы осознаете себя в лилах Господа. And then in my spiritual form, I enter Lila Pradesh, Samadhi. И в своем духовном облике, в облике Камалы Манджари, я вхожу в игры Господа. Hey there, Kore Sarvanash. And I completely forgot everything about this physical body. И о своем потерянном теле я полностью забыла. Кришна нама чинтамани акила расси лакани. Ты кладезь сокровищ расы. You are eternally liberated. Ты вечно свободный. And you are completely pure. И безупречно чистый. Oh, when all the impediments to being absorbed in Sankirtan have been dispelled, then I will know true happiness. Когда все помехи в погруженности в нам Санкиртан исчезнут, тогда я познаю истинное счастье. What is standing in the way of your kirtan? Что мешает вам прочувствовать киртан? Какие помехи мешают? Your car? Ваша машина? Your house? Ваш дом? Your dog? Собачка? Huh? То, что? Кто-то из людей, что мешает вам? Just get rid of them. Просто повыбрасывайте их. And then there will be real happiness. И тогда вы познаете истинную радость. But better if everyone together can do Sankirtan. Самое лучшее, чтобы все вместе пели Sankirtan. If all your friends and all your family are also in Kirtan, then they don't make any obstacles. Если ваши друзья, любимые, родственники вместе с вами поют Kirtan, они не являются помехами. Их можно не выбрасывать. Thank you.
the meaning of Vastu Shakti. Вот это и есть смысл Vastu Shakti. Then the next word. Следующая составляющая шлоки. Утканта. Утканта. We'll explain it in the evening class. Уже вечером мы услышим об утканте. Сиянамбуки. Дайши Шри Гуру Гауранга Гандхарва Гридхари Шиши Арна Брайжуки Митрила Кришна Ом Ништубай Шпусна Рупа Нубитари Вайшна Бхакти Данта Нэнду Самраджуки Митрила Кришна Ом Ништубай Шпусна Бхактанта Сонг Пупатки Митрила Кришна Ом Ништубай Шпусна Бхакти Праган Кришна Сонг Варадки Дай Сила Бхакти Станца Такур Джагад Гуру Шри Прабхатки Махабхагаватпрабаши Гокшодасвавивад ки Саттан Госвами Саджинананда Силабхактотакур ки Си Годрум Двипа ки Си Срави Кунж ки Мурамандва Кариси Харинам Санкиртан ки Ренс Госи Кришна Чайтани Бабу Нитанам Сиадвейт Кадаран Шивасари Гор Бхактавринд ки Си Паджамандала ки Сакрана Джаганат Пуридам ки Vinamandana Bhakashina Vimakudama Kiya Sira Rukunda Gopinath Madanmanju Kiya Ananta Gaudi Vaisna Vrinda Kiya Samakana Bhakta Vrinda Kiya Mareshwasa Sprisho Bhama Nandi Nisvati Radharani Kiya Rai Gopura Pramanande Shira Gurudev Kiya Vrinda Eka Siddhirai Vyaya Kesavasicha Krishna Bhakti Pai Devi Sarvatai Namo Vancha Kalpatarugascha Kripa Sindhu Vrevacha Nityanam Pavanityo Vaisnavibhyo Namo Namo Hare Krishna.